Смотрите наверх сколько там высоты очень много На, Это очень опасно ну, Если честно, мы это все придумали, чтобы не знали, что мы сумасшедшие Мы просто это все придумали Нам просто делать нечего вот Да, но это правда же мы проходим квест Мы проходим квест Мы не мы же квест, да, проходим? Да. Ой, мне страшно. Нет, реально, мне кажется, город заражен. Да. Ладно, иди пока. Ладно, извините, я спрыгну там. Что-то Бля, Блин, это ну, квест вообще уморяет. Мы только что прошли кучу. Просто квест стоит недолго, полторы тысячи. Так. И, кстати, вот еще такой момент, что в этом доме никого нет, да, Да. Его еще только начали строить. Ну, да. как его построили, так-то здесь люди должны жить, они же тут воду жить. Да, это же квест. Там же еще эти сигареты были в банке, кто не знает, потому что вообще никого нет. Просто там не минут. Тут еще какая-то работа, вот посмотрите. Сон, ты что слышал? <laughs> Черт, бля. Черт. Что-то случилось. Помогите, оттаскивай! Да блин! Помоги быстрее меня оттаскивать! Помоги быстрее! Блин, а кто-то есть? А, он ушел, тут надо. Бля, почти прошли. Okay. Ладно, пошли дальше. Еще нам потемку надо идти. На уже. В общем, мы пришли. Очень страшно. страшно, страшно. страшно. Пошлите. Короче, в этом доме что-то есть. Я честно говорю, я даже не буду продолжать. Я, даже... я еще думаю, не понимаю, за... да. что это видео. Тогда сюда запах. Да. в реально, в в говорю. В реале. Нет, в реале говорю. В реале? Да а хватит, а в реале говорю. Ой, слышу. я слышу. пакет даже забыл Слово чего черт, нам страшно, такого вообще пришли пришли? Yes. еще там, тут кто-то вот здесь Сейчас вот дверь капец. С... может, это же бункер выжить после. Помните? Не знаю, да? Да когда выжить после? Все, давай, раз, два, три. кто-то есть, кажется. Бля, кто-то есть. так кто-то идет. Ладно, кто-то идет. О, ну наконец-то мы выбрались. Очень трудно было. На, вы видели, там дверь не открывалась. Мне друг помог ее открыть. Вообще. А что это он держит? Оказывается, нет. Это оказывается, там бомжары какой-то, я не знаю. Я вообще обосрался, когда увидел. Он убежал. И все, все. А что все? Да ты не обосрался, что, реально? У нас эвакуация, кажется. Сейчас поменьше людей стало машины. А раньше народом ходили. А, ладно, продолжение следует. Ссылку в описании к вашей Аэль.